Витаю! В этом видео мы подключим к FreeCAD МК-решатель Elmer. Итак, для начала скачаем саму программу. Переходим на страничку с загрузками. Версию для Windows скачаем с SourceForge. Здесь у нас несколько вариантов с графическим интерфейсом и без графического интерфейса, с инсталлятором и просто прямого действия, с расширением для Windows и без расширения для Windows. Поскольку нам понадобится только решатель и генератор сеток, достаточно скачать версию без графического интерфейса и без расширения для Windows. У меня этот архив уже скачан и распакован, поэтому повторно я этого делать не буду. Вот наш распакованный архив. Меня нас интересует папка bin, а в ней Elmer Grid, генератор сеток, и Elmer Solver, решатель. Теперь переходим во FreeCAD и в настройках МКЕ верстака на вкладке Elmer указываем путь к генератору сеток и к решателю. Сохраняем изменения и не забываем перезапустить FreeCAD. Решатель Elmer может решать задачи теории упругости, электростатики, течения жидкости и газов и термодинамики. В своей практике я в основном сталкиваюсь с задачами теории упругости и иногда термодинамики. Поэтому могу продемонстрировать только их. Задача для Elmer формируется таким же образом, как и для Calculix, поэтому будем использовать файлы, созданные в прошлых видео. Для начала удалим Calculix, он нам здесь не понадобится. Далее нужно удалить собственный вес, так как Elmer он поддерживается не до конца. Теперь в наш контейнер с расчетом можно добавить решатель Elmer. В него мы добавим теорию упругости. В свойствах теории упругости надо включить результаты, которые мы хотим получить после расчета. По умолчанию уже включены главные напряжения и перемещения. Давайте еще включим напряжение по мизису и трескам. Теперь мы заходим в Elmer, нажимаем «Записать файл задачи» и запускаем расчет. Вот наши результаты. Они записываются сразу в фильтр результатов. И вот наши изополя напряжений по мизису. Также можем посмотреть изополя деформаций. Как видим, сразу отобразилась деформированная схема. Ее масштаб тоже можно отредактировать, добавив фильтр перемещений. Теперь посчитаем частоту собственных колебаний для этой балки. Удалим старые результаты. В теории упругости включим частотный анализ.
Количество форм колебаний оставим 5. И чтобы список результатов, фильтр результатов не был слишком длинным, отключим главное напряжение и отключим напряжение по мезису. Теперь заходим в Elmer, нажимаем «Записать файл задачи» и запускаем расчет. Результаты частотного анализа выводятся в конце отчета. Вот они. Также отчет можно открыть из дерева проекта. Вот частоты собственных колебаний для 5 форм. Выведем четвертую форму. Тут надо добавить фильтр деформации. Вот наша четвертая форма собственных колебаний балки. Далее проверим устойчивость балки. В свойствах теории упругости при включенном частотном анализе включаем проверку устойчивости. Коэффициенты устойчивости появляются где-то в середине отчета. Вот они. Если коэффициент больше единицы, то балка устойчива. Если меньше, то неустойчива. Как мы видим, по первой форме потери устойчивости балка неустойчива. Смотрим первую форму потери устойчивости. Тут тоже надо добавить фильтр деформации. Вот наша первая форма потери устойчивости. Теперь посчитаем нестационарную теплопередачу. Удалим калькуликс, потому что нам больше не понадобится. И удалим закрепление, так как в термодинамическом расчете они участие принимать не будут. Добавим контейнер расчета Elmer, а в него добавим термодинамику. Посчитаем температуру сковороды после 3-минутного нагрева. В свойствах термодинамики ничего менять не будем, а в свойствах Elmer включим нестационарный режим, назначим количество шагов 180, длина шага 1 секунда. Заходим в Elmer, нажимаем «Записать файл задачи» и запускаем расчет.
И вот наши результаты. Через 3 минуты сковорода нагреется до 400 градусов по Кельвину. На этом все. Дякую за увагу.